Есть нечего. Время голодать. Но мало кто знает, что есть прекрасный обед. Для любого случая. Вермишель яичная. Вкуснее вкусного. От Александры и Софии. Способ приготовления. Содержимое упаковки залейте достаточным количеством кипящей воды. 300 мл. Пойдем вскипевать. Чайник. Сними меня. Вставляй чайник. Да. Странно, все правильно, что она такое? Лампочка. О, оранжевый. Желтый. Больше слов нет. Наши вермишель. Аккуратно. Мы не должны ухом. Прошло уже несколько минут. И у нас получилась вот такая вот однородная масса, так скажем. Хотя она... Мы же девочки, мы должны наше блюдо красиво украсить, чтобы принимать еду с радостью. И... Ой, сейчас. Ну ладно. Прячемся от своих проблем. В общем, аккуратненько. Теперь это похоже на какой-то пляж, где я не смогу уместиться, потому что я жирная. Теперь у нас красивая полянка, где могут... В общем, поесть нам Александра и София так и не дают. Наконец-то мы попробуем это блюдо. Мы ничего не сожгли в кухню, и сейчас мы наконец-то попробуем. Неплохо, неплохо. Александра и София. Да. Если вы нас смотрите, то передаю вам большой привет, потому что это великолепное блюдо, но очень сочетается с моим вкусом, что очень странно. Достаточно хорошо. Спасибо. Папа. Ну что ж, вот и видео. Ну ладно, подожди. Видео Стой. Вот видео подошло к концу, и я хочу пожелать Александре и Софии дальнейших успехов, потому что их еда на данный момент просто божественная, именно вермишель, потому что, правда, очень вкусно. И, в общем-то, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, и всем пока! Конец. Привет! Мы же девочки, мы должны украсить наш красивый блюдо. Теперь у нас красивый пляжный джакузи. Наконец-то мы